Добрый день, уважаемые зрители и подписчики нашего канала. Янмар F255 сегодня у нас на обзоре. В общем-то, уже ставшие легендарными эвки. Здесь у нас хорошая мощность, полный привод и супер надежность, просто неубиваемая. Шины видно, перед с хорошим остатком, есть небольшие рассыхания, зад вообще без вопросов, регулируемый вылет диска, соответственно, перекидыванием сердцевинки, как мы уже знаем. Трехточечное навесное устройство, быстросъем на фрезе, гидравлическая регулировочка крышечки, гидравлическая регулировка также горизонтального наклона фрезы, то есть можно его менять с кнопки. Фреза РСБ 1,5 метра. По ножам остатки, скажем так, приемлемые, порядка, наверное, процентов 50-40. По правой стороне все так же целенько, дополнительное освещение фара у нас здесь присутствует. Не знаю, лампочка жива в ней или нет. Нужно включать зажигание, чтобы заработало. По правой стороне шины также видим, без особых вопросов, зад вообще как новый. И по правой стороне, скажем так, кузовные детали и покраска. Есть, конечно, небольшие огрехи по Японии, допущенные прошлым владельцем. Тем не менее, все в очень даже приличном состоянии. Чуть-чуть, конечно, тракторок пыльноватый сейчас. Давайте залазить и рассматривать, что у нас есть внутри. Здесь у нас все регулировки по фрезе, соответственно, гидронаклон, автозаглубление. Тут же у нас коробка переключения передач. 3 передачи вперед и назад у нас здесь присутствует. При этом пониженные и повышенные передачи расположены слева от водителя. Также у нас здесь есть, естественно, вал отбора мощности на 4 передачи, ручничок, кран гидравлики, неотключаемый передний привод с блокировкой заднего моста, если нужно, принудительной 100%. По наработке 500 моточасов. Такая классическая, скажем, янмаровская панель. Давайте запускать трактор. Собственно, его весь запуск. Буквально 2 оборота потребовалось. На педаль газа отзывается моментально. Работает очень ровно. Я думаю, слышно здесь вообще без вопросов по двигателю. Соответственно, коробочка также. Все четко, все без каких-либо дополнительных усилий, либо скрипов, там, хрустов и так далее. Коробка четкая. Передвигаться на нем вполне себе комфортно и, естественно, без проблем. Как обычно, давайте попробуем проследовать до места парковки нашего нового тракторочка. И заодно покажем, как он себя на ходу ведет. Кстати говоря, не открыл и не показал, конечно же, пульт по фрезе. Так он выглядит. Гидрорегулировочки. Все это дело вот так спокойненько наклоняется по тумблеру. Это при условии, что он стоит в режиме принудительном, как вы хотите. Если же переставите в режим автоматического поддержания горизонта, фреза вне зависимости от наклона трактора будет сама выравниваться до горизонтального уровня. Соответственно, он всегда смотрит это по датчику сам. Такой тракторок, который будет рад своему новому владельцу, компании Прогресс Авто. Приезжайте. Всего доброго.